Эдуард, доброго ранку вам. Вы уже с нами, вы нас чуете? А, да, доброе утро, я вас слышу. Доброе утро, Эдуард. Меня зовут Максим. Со мной рядом мой партнер, коллега, товарищ по эфиру Валентин. Смотрите, мы хотим с вами поговорить по поводу недвижимости, по поводу тенденций вот последних. И первый вопрос у нас: чем может быть вызвано увеличение спроса на аренду частных домов в Киеве и в его Уколы, скажем, Окрест... так. окрестностях, Я да. Я понял, да. Ну, на самом деле говорить о каких-то увеличениях каких-то сегментах рынка сейчас на самом деле не приходится. По сравнению mm -hmm. с прошлыми, ну, с аналогичными периодами прошлого года все выглядит достаточно, назовем так, сдержанно. Mm -hmm. а, вот. а для домов сейчас сезон. Каждую весну часть граждан, которые могут себе это позволить, перебираются за город. Тенденция абсолютно минус. Mm -hmm. Сейчас Мы то же самое. Ну, в принципе, логично, мы такие предположения высказали. Скажите, Эдуард, а вот если говорить о количестве этих граждан, которые могут себе позволить, это просто из спортивного интереса э -э стало ли их меньше, в, скажем так, в связи с последними там событиями в нашей стране, или количество в со ну, сохраняется? Да. Если мы говорим про, ну, скажем так, каких-то процентных отношениях предыдущим, допустим, периодом, да? Опять то, а по сравнению с 2013 годом в целом по покупкам а, недвижимости рынок сократился, наверное, где-то на а, процентов 30-50, по аренде чуть меньше, но процентов 20-30 проседания есть. По частным uh -huh. домам это проседание еще больше. Почему? Потому что а, все-таки, согласитесь, жить за городом, как бы, во-первых, не самое дешевое удовольствие, а во-вторых, могут позволить себе там не совсем все, да, это уже ну, естественно, Конечно, да, не каждый. Эдуард, скажите, пожалуйста, ну вот смотрите, начали мы разговор с того, что мы спросили вас об увеличении спроса, а вы сразу же вот так вот на корню обрубили и говорите, что не наблюдается. Вот правильно ли я вас понимаю, то есть просто у нас наша информация, да, та новость, которую мы только что озвучивали, которая у нас звучала в эфире, о том, что на 20% все-таки увеличился спрос на аренду. Это неправда. я я правильно понимаю? На 20% он увеличился по сравнению там с началом этого года. Ну а понятно, январь, а с зимой, когда оно никому да, не надо. Пров... Да, январь ну. всегда месяц провальный, поэтому по сравнению с ним мы можем наблюдать любые увеличения, да, и радоваться им. Но э, корректнее сравнивать с э, аналогичными периодами прошлых годов. Угу, да? Отлично. И угу. по сравнению с ними картина в этом году э, печальная. Mm -hmm. Пане Спасибо. пане Едуард, дивиться. Ми насправді вже часто говорили з різними експертами по е, з нерухомості і чесно сказати, отримуємо і новини такі самі. отримуємо Дуже різні. Одні кажуть про те, що е, і вартість оренди, і вартість самого житла. Е, Хтось каже в гривневому еквіваленті, хтось каже в доларовому. А, нижче. тобто, І кажуть, що гайдак всі купувати, хто каже первинну, хтось каже вторинну нерухомість, тому що зараз ну, якби, падає ціна, і тобто, є час, в кого є гроші придбати цю нерухомість, щоб, можливо, потім продати, або принаймні просто купити її за нижчою ціним. Інші люди кажуть, що долар зріс, і відповідно все інше зросло. І ми, чесно кажучи, постійно вагаємося, кидає з однієї крайності. Інше, то ми в ефірі маємо новину, кажемо, що е, подешевшала оренда, подешевшили квартири, то навпаки говоримо про подорожчання. От щойно ми е, знову ж таки читали новину, де йшлось про те, що оскільки пропозиція будинків, ну повернемося до наших будинків е, за міських, такс е, йдеться в новині про те, пропозиція оренди будинків зросла, попит. Зріс. А, зріс, ну, порівняння з минулим місяцем теж, і в результаті, а, дещо понизились ціни на цю оренду. Чи це правда чи неправда? І будь ласка, скажіть в абсолютному вираженні, мабуть, в доларах. А, понимаєте, тяжело очень говорить о средних ценах по больнице, да, с точки зрения недвижимости, потому что кто-то пытается арендовать дом в Кнехизацке за 5-7000 долларов, да, а кто-то согласен на домик где-нибудь на Сокаркаке или в 50-километровой зоне от Киева лишь бы там хорошо было добраться и готов за него выложить 100-150 долларов, да. Угу. В среднем это будет, конечно, 3000, да, но что нам эти 3000 дадут? Поэтому э, вот есть такой нюанс. Второй нюанс. Говоря о недвижимости, э, я всегда стараюсь придерживаться больших периодов, потому что недвижимость это, ну скажем так, ну не биржевой товар, назовем так. Да? Угу. Цены, на которые скачут в зависимости от какого-то новостейного фонда, фона плюс-минус 20% в течение одной сессии. Да? Но так не бывает. Нам, У нас надо рассуждать как минимум там, кварталами, а лучше полгода-год. А, тенденция к снижению цен наблюдается с 2008 года устойчивая. Да? Темпы снижения цен в последних полгода возросли. Это mm -hmm. ну объективные факторы, с которыми, если взять большой массив информации, спорить невозможно. Mm -hmm. Причем речь идет как о снижении э, цен предложения, так и о снижении цен э, конкретных сделок, да? а Мы сейчас, естественно, говорим о э, долларовом э, эквиваленте, да, потому что mm -hmm. как бы, ну, есть, есть такая ситуация, что на рынке недвижимости в историческом городе Киеве, что аренда, что продажа, э, цены номинировались в долларах как правило. Все это, mm -hmm. да? Хотя вот в последний последних периодов мы переходим в гривну в арендных отношениях, по крайней мере. Там и цены номинируются в гривне и так далее. Да, да, а, да. Возвращаясь к нашим домам. <свят> да. а, то, что цены на них снизились по сравнению с прошлым периодом, абсолютно точно. Почему? Потому что то, что в прошлом году там стоило 1000 долларов, сейчас осталось та же 1000, но по тому курсу, который был в прошлом году. Mm -hmm. То есть, как бы переходим в доллар и получаем, что это уже абсолютно нет, уже 500. Uh -huh. Вот э, очень простая математика. То есть uh -huh. в прошлом году, э, где-то вот начиная с начала года, начался такой э, медленный переход в аренды фиксации э, цен в гривне, э, начиная с самого недорогого жилья, да, а к концу года он уже докатился до э, объектов, э, ну, если не премиум, то по крайней мере бизнес-класса, это точно, да. И это касается uh -huh. также загородной недвижимости, аренды домов, за исключением там самых-самых Ага. Хорошо, Эдуард. А скажите, пожалуйста, вот э, есть такая информация о том, что украинцы с огромным удовольствием, желанием и активностью покупают э, жилье в Болгарии, в Польше и так далее и тому подобное. В основном в Болгарии и Польше. Это там настолько дешево или это у нас настолько дорого? Или ну, как это объяснить? Тут вопрос скорее не цены, а вопрос ситуации в нашей стране. Угу. Все, кто имеет возможность, пытаются... Они могут быть только вот, вот такие, потому что жить там а работать здесь и получать здесь доход могут позволить себе крайне немногие. Ну, естественно. Да. да, поэтому по оценкам моих коллег, которые занимаются зарубежной недвижимостью, количество обращений и сделок за 14 год в три раза по сравнению с 17. Ого! Да. Ого, да. интересно, вот, скажите, пожалуйста, да, а да, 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 один нюанс только учесть, да, ага. чтобы как бы у нас не было все столь пессимистично. А, в отличие, допустим, от той же России, в Украине, а, ну как бы не было принято а, приобретать недвижимость за рубежом, обращаясь к фирмам, которые представляют эту недвижимость здесь, в Украине. Да? Ага. То есть, да, да, наши да. товарищи совмещали приятное с полезным, сели на самолет, полетели в Турцию. Поездили, им красиво показали город, красиво показали какие-то домики, купил, не купил, дело десятый, приятно пообщался. Да? Mm -hmm. вот. А, а вот, вот на месте обращаться к представителю древесного застройщика никто не спешил. Сейчас тенденция обращения как бы, имеет место быть, потому что, понятно, все экономики, никто не желает тратить деньги просто на ознакомительный пункт. Все хотят сначала получить первичную информацию, пообщаться, а потом уже все там, когда он застрял, птичка пропала. То есть уже человек как клиент обозначен, дальше с ним уже идет работа. Uh -huh. то, то, что количество желающих выехать э, и купить недвижимость там э, в до того, чтобы выехать на эту тему, увеличилось, но это однозначно. Эдуард, скажите, пожалуйста, а вот такой вот, скажем так, вопрос от себя лично. А можете ли вы приблизительно хотя бы сказать нам вот порядок различия цен, да, если мы говорим о недвижимости здесь и о недвижимости там? Я понимаю, что много факторов и много, много от чего это зависит, но тем не менее, среднестатистическая квартира в Украине, среднестатистическая, обычно там, не знаю, пусть будет однокомнатная квартира в Польше или Болгарии. Да. А, в чем разница да, а, в, да, да, в он... ценовом выражении? Угу. Вы, вы, мне Вы выкручиваете руки вопросы, которые не имеют корректных ответов. Да? А, скажите, вот цена среднестатистической квартиры в Украине, возьмем там двухкомнатную, да? Так. все-таки 50-70 как в Киеве или 10-12 как ну, в Кривом Рогу? Ну давай, давай, давайте возьмем <с Киев, хорошо. Ну так как мы говорим с вами из Киева, давайте возьмем Киев. 50-70 как в Киеве. скажу так, продав квартиру здесь, конечно, вряд ли купите себе где-нибудь там с видом на Эйфелеву или башню в Париже, она а ага. да, но тем не менее, в достаточно развитом городе той же станции вы можете угу. позволить себе купить там одну там, Другая градация квартир там, их двухкомнатная, это не наша двухкомнатная, ну, естественно... Про однокомнатная, да. Ага. Значит, да, вы можете позволить себе что-то купить и там. Класс. Да, если мы говорим про э, э, Восточную Европу, да, то тут э, соотношение еще приятнее. Аналогичное жилье можно найти и в столице, и в спальных <соцентричные> Отлично. цены у нас пока еще соотносятся. Другой вопрос, а -а -а. что в отличие от них мы примитивные, поэтому тут, как говорится, надо учиться. Угу. Зрозуміло, пане Едуарде. Дякуємо за такий коментар. В принципі, розставили деякі крапки над і в певних питаннях. Бажаємо вам гарного ранку. Нагадаю, що з нами був Едуард Бразес, голова комітету по інформаційним технологіям, сервісам аналітиці Асоціації фахівців по нерухомості України.